Господь, мы просим Тебя, благослови нас сегодня, благослови это слово, благослови это наше общение сегодня. И дай, чтобы это слово принесло пользу всем слушающим нас во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Матфея 25 глава. Читаем 31 по 46 стихи. Проповедую сегодня на тему «Любовь – это действие». Любовь – это действие. Это действие. Любовь – это не слова. Любовь – это не лозунги. Любовь, которую Бог требует от нас, это реальные действия, конкретные действия. 31 по 46 стихи. Мы готовы читать? Матфея 25 глава. Когда же придет Сын Человеческий во славе Своей, и все святые ангелы с Ним, тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся перед Ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов, и поставит овец по правую свою сторону, а козлов по левую. Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: примите, благословленные Отца моего, придите, благословленные Отца моего, благословленные Отца моего, наследуйте царство, уготовленное вам от создания мира. Ибо алкал я, и вы дали мне есть, жаждал, и вы напоили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, и вы одели меня, был болен, и вы посетили меня, темнице был, и вы пришли ко мне. Тогда праведники скажут ему в ответ: Господи, когда мы видели Тебя алчущим и накормили, или жаждущим и напоили, когда мы видели Тебя странником и приняли, или нагим и одели, когда мы видели Тебя больным или в темнице и пришли к Тебе. И царь скажет им в ответ: истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из всех братьев моих меньших, то сделали мне. Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его, ибо алкал я, и вы не дали мне есть, жаждал, и вы не напоили меня, был странником, и не приняли меня, был наг, и не одели меня, болен, и в темнице, и не посетили меня. Тогда и они скажут ему в ответ: Господи, когда же мы видели Тебя алчущим, или жаждущим, или странником, или нагим, или больным, или в темнице, и не послужили Тебе? Тогда скажет им в ответ: не сделали этого одному из всех меньших, то не сделали мне. И пойдут все муку вечную, а праведники жизнь вечную. Господь, я прошу Тебя, благослови все, что мы будем слышать сегодня. Благослови Слово Твоего. Благослови, Господь, все, кто будут выступать сегодня. Используй нас, чтобы явить Твою славу. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Кто согласен, что это серьезное слово? Оказывается, Иисус будет судить нас, Бог будет судить всех нас, не только потому, как мы ходили и посещали церковь. Оказывается, Бог будет судить нас не только потому, как мы пели прославление и как мы молились на языках. Оказывается, Бог будет судить не только по нашим духовным показателям. Оказывается, Бог смотрит на дела тоже. Оказывается, на вечности и в жизнь вечную, прежде чем туда попасть, Бог будет смотреть то, как мы жили и какие наши дела были. Страшная истина. Вы начнете понимать, братья и сестры, что когда мы вас толкаем и просим: набери твою 12, служи людям, начни жить для других людей, это будет иметь вечное последствие. Вечное последствие. Какое последствие? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я всю христианскую жизнь мою всегда думал, если я спасен и принял Иисуса в сердце, что все, иду на небо, иду в Царство Небесное, и ничего не может отбить. Это отрицает эту доктрину. Оказывается, Бог будет еще и смотреть на дела мои, кроме того, что я принял Иисуса. Он будет смотреть, насколько я жил жизнью любви, насколько я распространял Его любовь, которую я от Него принял, насколько я эту любовь распространял дальше другим. Давайте посмотрим это. 32 стих. И соберутся перед ним все народы, включая нас, значит, все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов. И вы знаете, по каким критериям Иисус отделяет овец от козлов? Я лично думал раньше, это потому, те, которые служили в церкви только. А по характеристикам Иисуса здесь, козлы – это те, которые не служили миру, которые не посещали тюремные, которые не служили нуждающимся на улице, не в церкви. И овцы он считает именно теми, которые делают послушны Ему, не нашим церковным уставам, не то, как мы понимаем Библию, а как Он сказал. И что Он сказал? Принесите Евангелие, идите, научите всех народов, людей в миру. Идите, принесите Царство Божие, проповедуйте это Евангелие, Царство во всех народах, людям, миру. Идите с этим Царством Божьим и изменяйте жизнь людей. Братья и сестры, у каждого из нас есть сферу, куда мы призваны принести Его любовь. Мы все призваны распространить Божью любовь. А церковь, как сейчас мы находимся, или группа 12, должна быть то место, где мы учим людей и учим друг друга любить Бога и любить людей, друг друга и людей. Церковь должна быть место распространения, место проявления Божьей любви. Место, где мы учим людей делать любовь своим образом жизни. Теперь вопрос мой к вам. Поймите, друзья, то, что Иисус здесь говорит, Он говорит, овец в правую сторону, а козлов в левую сторону. Он скажет овцам, наследуйте царство, уготовленное вам, добрый и верный раб. Кто хочет слышать такой комплимент от Иисуса, когда придет на небо, добрый и верный раб, войди в покой Господина свой и уследуй царство, уготовленное тебе с начала веков. Кто бы хотел слышать такой комплимент? Одна только критерия, чтобы это услышать. Вы знаете какой? Он говорит, ибо я алкал. Дали или не дали? Жаждал. А они говорят, но когда тебя мы видели? Мы тебя не видели, алкавший. Иисус, ты что? Не, мы не такие наглые, мы не такие жестокие. Если бы мы тебя видели, мы бы тебя накормили точно. Он говорит, конечно, мы это Иисуса. Вы бы, конечно, сделали это. А вот, вокруг вас полно таких алчущих. Причем не только за физической едой и духовной, жаждущей. Причем не только за физической пищей, но и за духовной водой. Полно вокруг вас. Иисус говорит, это меня. Нам не простительно, не позволено пренебрегать нужду людей. Мы призваны быть ответом. Кто-нибудь скажите так. Мы призваны быть ответом. На всякую нужду людей. Это любовь. Любовь не может быть равнодушна ближнему. Не может быть. Любовь не может быть равнодушна нуждам страдающих или нуждающихся. И только поэтому Иисус знает, кто козел и кто овец. Насколько ты способен нести вот это сострадание, эту любовь. Но ты же знаешь, может быть кто-то скажет, но пастор, нужд много.
Есть и тюремщики, есть и голодные, есть бомжи, есть бизнесмены, есть луж много. Но слушайте сюда. Поэтому-то Бог дает каждому человеку свое призвание, свое поле деятельности, свои. Ты должен определить, ты должен выяснить, где твоя душа лежит, где твое сердце. Ты должен взять твою территорию эту и туда нести вот эту Божью доброту. Нести туда вот эту Божью любовь. Но самое главное, что ты несешь. И когда ты видишь голодные, либо духовно, либо физически, ты напаиваешь их. Когда ты видишь жаждущие, ты даешь им тоже. Он говорит, жаждал, голоден, был странником, кто-то призван к этим. Был наг, одели или не одели. Был болен, служили мне исцеление или не служили. Вот это решает, меня козел или меня вес. Слушайте сюда, церковь. Каждый из нас. Я всегда это говорил. Каждую проблему, через которую ты прошел свою жизнь, это твой ресурс. Это твое богатство, через который Бог хочет, чтобы ты начал служить другим. Если ты когда-то делал аборт, Бог хочет, чтобы ты начал служение для всех женщин, которые страдают от аборта. Если ты когда-то потерял ребенка, Бог хочет, чтобы ты начал делать служение для тех, которые сейчас страдают от этого. Какое бы у тебя ни было проблемы, или возможности, или знания, все, что у тебя есть, дано тебе и нам, только ради и лишь для того, чтобы начинать служение, и чтобы это вооружиться этим, и принести кому-то помощь, любовь Божия. Сейчас я хочу передать микрофон некоторым членам церкви, которые не только послушали меня, но которые начали делать. И в прошлом году, я помню, я сказал, если кто-то осмелит начинать что-то делать в этом году, то Господь его удивит. Такие сейчас двери, потрясающие Бог открывает нам. Я тебе тоже сказал там быть. Сейчас Бог такие вещи делает. Вот пастор Армен, который сейчас побежал, через его служение, потому что он начал служение для мужчин, и они решили пойти во всех учреждениях, где мужчины находятся. Но не от церкви. У всех вас есть служение для мира. Мир умирает, пока мы плачем, пока мы плясаем здесь. Мир умирает, пока мы радуемся, что мы спасены. Мир идет в ад. Каждый день в этой стране, каждую секунду 3 человека умирают. Без Иисуса, может быть. Мы даже не знаем. Церковь, слушайте сюда. Они пошли к военным учреждениям и начали нести слово туда. Но не от церкви. Начните, зарегистрируй организацию общественную, фирму, что хочешь. И от имени, или фонд, от имени общественной организации. Начните нести жизнь. И теперь им открылось, они пошли не только в военные организации, во все места, где мужчины есть, в том числе тюрьму. Иисус здесь говорит, я был в тюрьме, вы не посетили меня. Даже нам голову не приходит с вами, что нам даже надо это делать. А Иисус говорит, если ты это не будешь делать, ты козел. Это не я сказал, я считаю то, что он сказал. Если ты не кормишь голодный, то же самое. Если ты не несешь практическую помощь людям, твоя вера несчетная. Он говорит, потому буду знать, что вы мои ученики, если вы будете иметь любовь друг к другу. Любовь – это действие практическое. Давайте мы все скажем, любовь – это действие практическое. Поэтому задумайтесь сегодня, братья и сестры. Если у вас еще нету ничего в голове, с чего вы хотите начинать нести любовь Иисуса в мир, пускай Бог вам что-то откроет сейчас. Поэтому я написал книгу «Дорога к твоему величию». Поэтому я написал книгу «Мудрость», через которую мы будем завоевать свой мир. И если мы начнем это делать, я вам еще могу спорить с вами, что через какое-то время наши люди, верующие, будут занимать самые ключевые места во всей стране. Бизнесе, политике. То есть, когда речь идет об этом, речь не только идет о тюрьмах, о бедных и так далее. Речь идет и о политике, речь идет о бизнесе. Вы должны просто определить свою нишу, свою территорию. Кто-то это в бизнес, кто-то это в политику, кто-то это бедным, кто-то это женщинам, кто-то это мужчинам, кто-то это
студентам, кто-то это банкам, кто-то просто вы должны определить, какую территорию Бог вам дает. Это то же самое главное, заниматься этим, нести его конкретную любовь конкретным людям, кому вы призваны. Пастор, благодаря послушанию Иисусу, начинать идти стучать мир и предлагать им решение не от имени церкви. Потому что некоторые учреждения, они даже от Бога не хотят слышать. Но это общественная организация. Бог открыл дверь в одну тюрьму. Не надо называть какую тюрьму. На Украине здесь. И где 10 тысяч мужчин тюремщиков. И дали им такую возможность, чтобы нести им слово. Каждый день по 2, 3, 4 часа. А потом он расскажет нам подробно. Девушка, которая в середине сидит, она сама не закончила школу, 7 класс закончила, выгнали ее с 7 класса. За неуспеваемость, за хулиганство, за то, что она подралась с учительницей. Она ушла с 7 класса и стала наркоманкой. Уже дважды успела стать вдовой 20 чем-то лет. Наркоманкой. 7 лет или сколько-то лет. Бог ее освободил. И когда я начал здесь проповедовать о том, что то бы вы не были, есть у вас потенциал, есть у вас дар, есть у вас призвание от Бога. Она поверила. Она говорила, что я могу делать? Я ничего не могу делать. Я даже школу не закончила. Я говорю, кем ты была? Она говорит, но я была наркоманкой. Она дошла до нее. Бог ей сказал, что раз ты из-за хулиганства, тебя выгнали из школы, тебе надо вернуться в школу и рассказать малолеткам или молодежям, как им нельзя поступать, как им не надо поступать, чтобы не стать и пожнать того, что ты пожнала. И когда она пошла, конечно, надо потом это помочь организовать это, зарегистрировать что-нибудь, или программу составлять и так далее. И когда она все это сделала, такое чудо сейчас. Сейчас ей предлагают, ее организации, от которой она это делает, ее программу, предлагают и дают нам возможность, это всем нам, и нести эту ее программу во всю школу, во все школы города Киева. Это 500 000 человек. Но на пути ее были препятствия, были испытания. Но если вы будете верны в этом, такие двери Бог сейчас делает. Но слушайте внимательно эти истории, которые ждет вас. Послушайте, почему я ищу, чтобы они проповедовали сегодня, а не я. Я верю, если вы пойдете, весь мир уже готов, ждет вас. Бизнес уже готов, индустрия уже готов, экономика уже готов, политика уже готов, молодежь уже готов, наркоманы уже готовы. Все, что прежде чем Бог тебя призвал идти, Он уже подготовил, чтобы тебя слышали. Сейчас каждый из них имеет возможность влиять на, допустим, только одни школы в Киеве, 500 000. Это больше церковь, чем пастора Сандей церковь. Тюрьма 10 тысяч за один раз. Это больше, чем домашние группы из церкви большинства людей в Киеве и вообще в мире. ЗАГСа, это миллионы людей через ЗАГС проходят. Только потому, что они пошли. Скажите кому-то рядом с вами, весь мир ждет тебя. Давайте начнем с Татьяной. Здравствуйте, дорогая церковь. Слава Богу. Я благодарю Бога за то, что Он просто доверил нам самое дорогое – это своих детей. Дело в том, что моя жизнь, она была такая, перспектив в моей жизни не было вообще никаких. Мой девиз в жизни был такой: я в своей жизни должна попробовать все. И последствия этого девиза были таковы. В 4 классе я уже состояла в детской комнате милиции за воровство, потому что я захотела шоколадных конфет и взяла в магазине. В 4 классе. В 4 классе уже человек сидит. Мама может подтвердить. В 5 классе я уже... Мама здесь, да? Да, вон мама, да. Мама, она была в шоке, да, когда... Вы что, можете поверить, что ваша дочка теперь становится такая? Не верится, да? Только Иисус делает такое. Слава Богу. Да, слава Господу. Да, я так коротко, по этапам. В 5 классе я уже курила, в 6 классе я уже пила, а в 7 классе я уже попробовала наркотик. Где-то в классе... Да, в 7 я уже потеряла, в общем, одним словом.
потому что я хотела попробовать все. И вы знаете, самое интересное, я думала, что вот, когда я стану взрослой, у меня жизнь, она наладится. Но самое интересное, чем больше я становилась и взрослее, тем больше становилось проблем. Но я думаю, ну ладно, я выйду замуж, и у меня проблемы прекратятся. В 16 лет я вышла замуж, и в 16 я Когда родила. тебя выгнали из школы? Тебя В 7 классе. Ну, скажи. В 7 классе я за драку с учителем. Почему? Я никогда не хотела быть в массе серой. И я всегда против этого воевала. И я понимала, что состояться как честно, это невозможно. И я пыталась через все возможными способами, там, я не знаю, кому-то морду набить, кого-то, нагрубить и так далее. Я помню, когда я была в 6 классе, мою маму один мужчина, такой высокий, большой, обидел. Я его вытащила из автобуса и избила просто. Моя мама была в ужасе. Мама рассказывает, что потом она боялась меня, свою родную дочь. Я не знаю, откуда столько силы было. Но, вы знаете, во мне было столько энергии, и ее надо было куда-то деть. И я, конечно, ее девала на все возможные негативные направления. И когда я прославилась так в школе, меня выгнали из школы в 7 классе. И когда моя мама стояла на коленях, когда был школьный суд, она стояла на коленях и просила, что вы делаете, вы не выгоняете ее. И, меня оскорбили, я не помню как, и моя мама упала в обморок. Там был такой Т-образный стол, и в конце стола стояла какая-то увесистая такая штучка. Я взяла эту штуку и запустила в директора. В общем, меня выгнали из школы, весь район, он не брал, меня ни одна школа не брала. И, то есть я попробовала наркотики, потому что встречалась с парнем, а он был наркоман. Первый раз я попробовала в 7 классе, я укололась, и потом я какое-то время не употребляла. Так вот, я вышла замуж и родила ребенка. Когда моему ребенку было 1 год и 3 месяца, мой муж, он сказал, что все, понимаешь, мы больше с тобой не будем вместе жить, и я ухожу от тебя, потому что я нашел другую. Конечно, для меня это было все. И вся моя жизнь, она треснула пополам. И еще раньше моя мама, так получилось, что у нее не складывалось в жизни, и она пыталась устроить свою личную жизнь. И в 15 лет я осталась одна. И тогда я попробовала, что такое голод, я попробовала, что такое, одним словом, слава Богу. Я так благодарна Богу за то, что Он нашел меня, Боже мой. Вы знаете, я хочу вам сказать, что потом 2 раз я вышла замуж, в общем, я дважды вдова, коротко так. И вы знаете, когда я после смерти моего мужа, я когда узнала, это просто помогло мне полностью покатиться вниз, по накатанной. Просто со скоростью я начала катиться вниз. И я только хотела одно, я не хочу больше, я устала. И просто моя жизнь, она была, я просто ошибка была, и моя жизнь, она, я не могу состояться в этом жизни, вообще никем. Может, кто-то из вас так и думает сейчас. Что от меня, что хорошего может быть? Самое интересное, когда я думала, я молодая, я могу устроиться на работу, у меня была нормальная фигура, я пошла работать официантом. Я работала официантом, но потом, через какое-то время, я начала понимать, что красота, она уйдет, и все. И как-то на работу устроилась одна женщина, ей было 30 лет. И она говорила, вот меня чудом взяли, я уже старая, и я никому не нужна. Вау, я начала задумываться, Боже мой. Самое интересное, что когда я была под крылышком мамы, я не задумывалась о том, что будет дальше. И я рассказываю детям, если вы стремитесь закончить школу, убежать, скорее стать взрослыми, я хочу вам сказать, чем это может закончиться. Я испытала это на своем опыте, что когда я вышла на жизненную дорогу, когда я вышла из-под крылышка мамы, я столкнулась с тем, что я в этой жизни никому не нужна. И я не понимала, что жизнь, она настолько жестокая. Если в школе тебя ставят замечания, двойки, то жизнь, она не ставит замечания и двойки. Она просто уничтожает тебя конкретно, если ты не умеешь выживать в этой жизни. И вы знаете, Слушай, как ты дошла до того, что ты начала заниматься то, чем занимаешься сейчас? Ты пришла в церковь? Я покаялась, я пришла в церковь. Я служила, я пыталась служить везде, я хотела себя найти. Но опять я попала в массу. Я начала вопить, Господь, я не хочу быть в толпе, выдели меня из толпы. Как угодно, выдели меня из толпы. Я говорила, Господь, вот я не умею нормально говорить. Я не умею, у меня ничего нет, у меня нет образования, мне нечем блеснуть. То есть у меня вообще, мне реально нечем состояться. Я начала показывать в Библии, говорю, Господь, ты сказал, что ты избрал не мудрое, чтобы посрамить мудрое. Вот я хороший для этого, чтобы ты мог использовать меня, чтобы явить, показать свое слово в действии. Я говорю, возьми меня, употреби. И когда я училась в Иисус-Навине на дневном отделении, там надо было писать дипломный проект. Я ходила и думала, как бы мне, написать, что бы такое придумать.
Но я не хотела, говорю, Господь, дай мне что-нибудь такое, что я действительно буду делать. И на моей домашней группе была одна девочка, она была, в 11 классе, и она неправильно мне просто сказала. Говорит, в нашей школе проходит акция «Молодежь и наркотики». Она просто неправильно сказала, и Бог это допустил. Я говорю, как? Я говорю, пойди к своему директору завтра и скажи, что придет Таня Галушка, и расскажешь, что такое наркотики и молодежь. Она пошла и договорилась, и мы пришли. Мы пришли с Иисусом Навином, с прославлением, с танцами, с песнями. Мы зашли в школу, и мы свидетельствовали в школе. И потом как-то сверхъестественно я попала в 89-ю школу. Я пришла и сказала, я бывшая наркоманка. Я не согласна со всем тем, что происходит здесь, в мире. И я хочу помочь вам показать детям, к чему приводит баловство. Они согласились. Полгода я им рассказывала, что посеешь, что пожнешь, что там, куда ведет. Желание все попробовать и так далее. И потом она меня остановила и говорит, Таня, ты знаешь, это несерьезно, давай как-то, нам нужна программа. Я начала задумываться. И мы встретились с братом, с которым мы ходили. Мы встретились с ним. Поймите, какой бы у вас ни было призвание от Бога, не хватает просто иметь ревность. Вам надо учиться, улучшить это призвание, осваивать это призвание, научиться полностью все осваивать то, что надо, а потом сидеть и написать программу. Она пошла рассказывать, но говорит, несерьезно, надо программа, чтобы мы могли поверить тебе. Слушай, это кому-то тоже это поможет. Кому-то призван. Изучи эту сферу, хорошо. И напиши твою программу. Да, и мы взяли Библию. Но не надо говорить нам подробно, как вы. Короче, ты с помощью кого-то написал программу. Мы вначале придумали название. Не было этой программы вначале. Да, но не надо процесс. И потом летом, была составлена программа, одним словом. Хорошо. Теперь на данный момент я, написала дипломный проект, все то, что вот сейчас происходит. И летом была школа служителей. И на школу пришло 86 человек, но поднялось как служителей только 3 человека. Боже, как я плакала. Она уже говорит о том, что создает команду. Она начала ходить сама сначала по школам, по классам рассказывать. А потом получила, что нужно было больше людей. Она начала создавать команду. То есть мы делали объявление, кто хочет помочь. Потому что все недуги, все пороки нашего общества сегодня начинаются со школы. И если Бог поможет нам принести здравость и спасение в школе, мы можем создать совсем другой генофон всей страны. И представьте сейчас, она сейчас вам расскажет, когда они занимаются, сколько дверей Бог открыл им для школы, для вуза. И если мы сможем нести им здравые мысли, еще сейчас нужно, поэтому она начала создавать команду людей. Кто хочет служить в школу. Может быть, у кого-то из вас есть дети тоже сегодня в школе. И вы бы хотели помочь остановить эти наркотики и так далее в школе. Вы можете быстренько прибежать к ней. Вас обучат, вас научат говорить. И в каждом районе можно это делать. Да. Короче, сейчас что вы имеете? Сейчас на данном этапе мы имеем... Какое чудо в последний раз произошло, которое вы свидетельствовали на ночной? Один район города Киева, он принял наших 10 служителей как волонтеров впоследствии трудоустройства на работу. То есть эти 10 человек, они будут двигаться от социальной службы этого района. Дальше... То есть, что значит людям служить? Люди, которые пришли к ней в команду, просто пошли служить бесплатно, просто чтобы спасать детей. Увидели их хорошее дело, которое они делают, приняли все их, чтобы они служили по школам, и от этого района они хотят даже им платить, потому что говорят все психологов, и учителей, которые мы платим, они не могут говорить как вы, они не могут нести ту жизнь, которую вы несете, поэтому мы будем даже трудно усвоить вас. И эти люди потом, они уже сейчас думают о том, чтобы поступать в университет, в колледж, в институт, чтобы потом дальше расти. Да. И сейчас городское управление, они услышали о нас. То есть город администрация тоже. Да. И представители из этого управления, они были у нас на уроке. И они слушали. И мне просто не было видно, люди потом рассказали, что женщина эта сидела, она плакала.
И потом мы зашли в кабинет замдиректора, мы разговаривали очень долго, где-то, может быть, часа полтора. И она расспрашивала, советовала со мной, я ей рассказывала так. И она говорит, что... Но, говорит, я первый раз в жизни вижу таких людей, которые делают это вообще бескорыстно. Спустя какое-то время она вызвала нас к себе и сказала, что мы хотим сотрудничать с вами. И, то есть они нам отдали все школы города Киева, все вузы, училища, институты, университеты, то есть все полностью. Это еще не все. Да. Что значит все полностью? Что делать там? Что делать? Просто то, что мы делаем. Что это такое? Что делать? То есть мы приходим как лекторы, как психологи, только от городского управления. Они нас берут по свое крылышко. И вы приходите на сегодняшний день, сколько вы уже охватили? 19 школ. Сколько студентов? Это получается 7,5 тысяч человек. Вот, представляете себе, она и ее команда уже захватили 19 школ, и нужно 300 школ захватить. И у них каждую неделю проповедуют 7,5 тысяч учеников. Каждую неделю 7,5 тысяч. И теперь им дали на все школы, на все вузы, на все училища, потому что они увидели боль, они увидели нужду и решили ответить то, что Иисус сказал. Отделить козел в одну сторону и отделить овец. Что такое овец? Те, которые видят нужду и понимают свое призвание, что мы посланники Иисуса, мы посольство Бога, мы послы Божьи принести Божью любовь и Божий ответ в эту сферу жизни, где мы видим, где Бог открыл нам. Бог говорит, за то, что вы это сделали, накормили голодные, одели ноги, но посетили тюремщиков, потому что вы увидели нужду и стали ответом. Вы войдите в покой Господина вашего и наследите царство уготовленное вам. Но самое удивительное, кто мог бы подумать, что Татьяна, которая 7 класс выгнали, она сейчас пошла в школу, она уже на 9 классе. 10. Уже в 10 классе. И пойдет потом в университет. Она уже станет профессором. Ну, то есть, да, профессором, да? По этой работе. Что Бог делает, когда мы идем послушать. Братья и сестры, слушайте сюда. Твоя работа, твоя жизнь еще не закончилась. Она только что начинается. Скажите это кому-то. Твоя жизнь еще не закончилась, она только начинается. Но поймите, братья и сестры, это же всего лишь те выгоды, которые мы видим здесь на земле. Но на небе самые главные выгоды. Иисус говорит, твое спасение зависит от этого. Насколько ты можешь нести его любовь в люди. Целое наше спасение вообще зависит от этого. И дальше что Бог делает? Дальше они нам предоставили 3 газеты. Города, 3 газеты города бесплатно печататься. Да, статьи, чтобы мы там делали свои статьи. Потом они нам предоставили на 2 каналах телевидения, это УТ-1 и ТЭТ, чтобы мы делали молодежные программы. То есть мы бесплатно. Все... Бесплатно, да. Потом недавно, вчера, последний. Потому что они увидели ее программы, которые она разработала. Даже Министерство образования Украины просит и эту программу у них, чтобы они использовали его везде. Весь мир, нету альтернативу верующим. Нету альтернативу верующим. Поверьте в себя, друзья. Иисус говорит, я послал вас, идите в мир. И вы будете главою, а не хвостом. Вы будете первым, а не последним. Идите, несите мою любовь. И по этой любви люди будут знать, что вы дети мои, что вы ученики мои. Братья и сестры, не открыть глаза на нужды людей и не принять этот вызов, это действительно быть козлом. Извините. К чему Бог тебя призывает? Мой вопрос ко всем. Ответить это для себя. К чему Бог вас тебя призывает? Где твое место? Где твое место? Где ваше место? Задумайтесь. Чтобы вы думали. Где мое место? Кто-то в тюрьму, кто-то в школе, кто-то в бизнес, кто-то в политику, кто-то в предприятии, кто-то еще куда-то. Но самое главное, чтобы я знал, что я к чему-то призван. Идти верою Бога, начинать это делать. Если ты не можешь быть лидером, найди, кто уже этим занимается. И запишись к ним. И будь
помощником или просто одним из служителей. Допустим, здесь у вас сколько служителей сейчас по 7 церквям? 75. 75. А им нужно 1000, минимум 1000, чтобы охватить все, что Бог открывает им. Бесплатное телевидение. Вы знаете, сколько мы платим за наши программы? $1000. Им дают это бесплатно, потому что они делают дела. Вы знаете, сколько это стоит страницу одно, чтобы печатать 10 000. Им дают бесплатно, потому что они делают дела. Потому что в миру уже никто не может нести любовь Иисуса, потому что этого Иисуса самого у них нет. Только мы. Нет альтернативы вам. И если вы не идете и не несете эту любовь, вы представляете, почему тогда Иисус говорит, идите в темницу, где будет сражение зубов и где будет муку вечную, которая уготовлена дьяволу и рабов его. Потому что вы имели возможность изменить жизнь людей вокруг вас к лучшему, и это не сделали. И в этом управлении они хотят делать круглые столы, чтобы приглашать нас. Они хотят 3 человека взять из наших людей, чтобы обучить их. Вы знаете, самое интересное, что в этом управлении они знают, что у меня нет образования, и они знают, что я учусь в 10 классе. И они сделают все возможное, чтобы мне помочь в этом направлении. Класс. И я хочу сказать, что последнее, что вчера подошел один человек ко мне и сказал, Таня, говорит, хотят перечислить деньги на лагеря и на молодежные программы. Представляете, то есть нас уже ищут деньги, они уже сами начинают нас искать. Для того, чтобы благословить все то, что Бог предопределил делать через нас. Слава Господу. Вы помните, ваше благополучие в вашем призвании. Начните делать это. Начните вкладывать все силы. Когда давление придут, атаки придут, чтобы вы сдались, продолжайте быть верным. И ваша земля содерживает золото для вас. Потому что кроме того, что их будет спонсировать, и Бог будет благословлять, я даже от церкви буду благословлять их. Я буду им давать наши деньги, которые мы здесь собираем. Почему? Потому что они, ради таких людей Иисус пришел в жизнь. Ради нас. Вот то, что Иисус просит всех нас делать. И если даже один сделает, лучше отдадим все то, что мы собираем, чем те, которые не делают ничего. Кто-то ждет вас. Кто-то из вас должны иметь служение к пожилым людям. Бог только что мне сейчас это сказал. Кого-то из вас Бог призвал, чтобы иметь служение беспризорным людям. Кого-то Бог призвал из вас иметь служение для пенсионеров. Если вы организуете себе, подумайте, поработайте, ищите, исследуйте дух разумения, дух совета, дух мудрости, как мы считали, как мы научили вас здесь. Начните это на практике упражнять. Вы не знаете, вы не представляете, какая дверь собирается открыться перед вами. Вы не представляете себе, какая дверь собирается открыться перед вами. Я это уже проповедую 8 лет, 9 лет церкви. Однажды это услышала Наталья Потапаева. Почему она, Наталья, стала такой знаменитой? Не потому что она помазана, или лучше, или умнее, чем всех вас. Потому что человек неравнодушный Богу и к его призванию и призыву. И то, что она услышала, пошла. Об этом рэп-центре, который она начала, весь мир гудит. И о ней скоро весь мир будет гудить. Но хочу вам сказать, друзья, у каждого из нас свою нишу, Боге. И не важно, хуже или лучше, нет лучше или хуже призвание. Самое главное, свое призвание лучше. Лучше это свое. Лучше это свое. Лучше это свое. И делать это добросовестно и вкладывать себе как только можешь. И весь мир будет гудеть. Потому что от тебе, если ты делаешь свое дело. Потому что возвеличение, известность, богатство только есть в том, чему ты призван. А потом Царство Небесное, Бог говорит, добрый пожаловать, добрый и верный раб. Так самое интересное, что нашему служению еще нет года. Вот в мае только будет год. И какие двери Бог открывает. Это только начало. И я верю, что Господь, Он показал только самое маленькое, что Он может вообще делать. Я верю, что это будет намного больше, и это будет действительно, это будет явлена слава Божья. И мы будем как гвоздь, на котором будет висеть вся слава Господня. Я верю в это. Как вас найти, если кто-то хочет присоединиться к вашему служению? Да, если есть желающие, вообще есть такие желающие? Я вас очень прошу, подойдите после служения за сцену, там будут наши люди. Вы можете подняться, все те, кто будет встречать за сценой. Вы можете подойти и записаться. Вот, помашите, пожалуйста, рукой. Вы можете подойти к ним, записаться и получить всю информацию. Телефон есть? Еще вы можете записать телефон. Пожалуйста, запишите.
Вы знаете, я думал, что все должны записать эти телефоны, все. Потому что у всех вас дети есть. У всех вас внуки есть. Если вы не знаете, с кем, не дай Бог, твоя дочка приведет наркомана домой. Что вот у меня жених, наркоман. Не дай Бог, твой сын приведет проститутку домой. Вот почему надо сейчас идти в школу и насадить другое. И Бог доверяет нам. Будет, послушайте, церковь, это будет непростительно для нас, если нам дадут все это открытая дверь, а мы скажем, что некого нам послать. Таня скажет, а у меня только 70 человек. У меня нету людей, чтобы идти во всей школе. Это будет непростительно. Тем более вас берут обучать бесплатно, подготовить, научить, а потом у вас перспективы трудоустройства, дай Бог, а потом еще перспективы высшее образование, а потом кто его знает, куда Бог повезет дальше, если мы будем верным малым. Телефоны, да, уже дали? Да, телефон. Первый телефон 517 14 58, 517 14 58, Вика. 519 09 21, 519 09 21, Таня. 475 44 73, 475 44 73, Наташа. Звоните, пожалуйста, мы ждем вас. И самое главное, я хочу вам сказать, что это наши дети. Это наше будущее. И от того, какие они будут, это зависит от нас. И самое интересное, что дети, они идут спрашивать совет не у родителей, самое интересное. Они идут спрашивать совет у своих же сверстников, которые находятся в той же проблеме, и которые думают, что будет со мной, если я поступлю в этом направлении. И сверстник подходит и спрашивает, ты можешь мне посоветовать? И тот человек, он начинает советовать и смотрит, умрет, не умрет. Да, я хочу вам сказать, что... Спасибо, Таня, да, у нас уже 1:30 уже. Вот это наша сестра, которая тоже работает с Татьяной и помогает ей. Но она работает как держслужбовец в каком-то из районов. И добавьте что-нибудь. Пастор уже практически все рассказала. Я стою и думаю, что же я буду говорить. В этом году будет 10 лет, как я отдала свое сердце Иисусу. 10 лет. Это круглая дата. И эти 10 лет я шла шаг за шагом, я шла за Иисусом. И того, чего я сегодня достигла, это потому, что я была верна. Я была верна Иисусу, я была верна той церкви, куда привел меня Господь. Я была верна там, где Он просил меня что-то делать для Него. И то, что я имею сейчас, я являюсь заместителем директора одной из социальных служб города Киева. И все программы, которые здесь назвали и не назвали, я их кратко назову, они сейчас полностью подо мной, потому что я являюсь заместителем директора и готовят меня на директора, как бы все время мне об этом говорят, и являюсь начальником отдела социальной работы. И я полностью отвечаю за все программы. И я вам перечислю эти программы. Это работа... Вы слушайте внимательно это перечень, потому что, может быть, кто-то из вас не в школу призван, но, может быть, вы призваны в другую программу. И заметьте себя, потом вы можете подойти. И этих программ 12, в общем, которые... Но работает из них реально всего до 5-6 программ. И встречаясь буквально 2 дня, я встречалась со всеми заместителями директоров, с начальниками городских отделов. И знаете, в чем проблема у них? Они не могут укомплектовать штат людей. Знаете почему? Потому что зарплаты небольшие, а ответственность огромная. И люди из мира, они не готовы отдать свое сердце другому. Они не готовы нести так любовь жертвенно, как это готовы делать мы, те, которые прошли какие-то испытания. Те, кто что-то пережил, и тот, который умеет любить, как любил Иисус. Понимаете? И когда они приходят, они не могут делать эту работу так, как должно. И когда мы сидели И когда мы 2 месяца назад, больше 2 месяцев назад, сидели с директором городской службы и просто общались о социальной работе и о том, какой же должен быть социальный работник, мы пришли к тому, что это должен быть христианин. И он сказал, да, я с тобой, Людмила, соглашаюсь, это действительно должен быть христианин. Вот, пожалуйста, дверь открыта, но делателей пока не так много.
И какие идут программы? Это работа с детьми-инвалидами. Это дети, которые не обучаемы в системе образования. Они сидят закрыты в своих комнатушках, они не видят всего того, что видят ваши дети или видите вы. Может быть, вы думаете, если я пойду к детям-инвалидам, что это мне даст? Во-первых, это даст тебе признание на небе. Да. Во-вторых, когда ты отдашь душу этому служению, ты не представляешь, какие откроются двери тебе, спонсоры, люди. То есть Бог, потому что твоя земля это, и твоей земле есть все, в чем ты нуждаешься. Также это профилактическая работа с молодежью. Это то, что делает сейчас Татьяна, и в эту программу мы их взяли, и они работают, команда, именно конкретно. Понимаете, государство уже прописало, но нужны деятели. Также это работа в тюрьмах и с теми, кто вышли из тюрем. Это все программы социальной службы. Также работа с наркоманами, которые уже зависимы. Также работа с людьми, которые уже ВИЧ-инфицированы. Также работа с молодежью и студентами. И работа с семьей и в ЗАГСах. Вы знаете, что по Днепровскому району в этом году, 2002, на 100% браков 80% развода. Это семьи, которые не прожили год вместе. Вы видите, какой процент? Вы видите, где нужны вы? Из 10 свадеб только 2. Вот. Также, это я вам назвала такие основные. И также уличная работа, это тоже с детьми, беспризорниками. И с кризисными семьями, где что-то неладно и нужно им помогать. И вот этот весь аспект, который я назвала вам, это является и называется социальная работа с населением. Вы знаете, я регламент смотрю на часы, чтобы уложиться и дать другим, но вы знаете, что история социальной работы говорит о том, что первую социальную работу по всему миру начали христиане при церквях. И на сегодняшний день по всему миру, кроме СНГ, вся работа социальная отдана христианским организациям, и государство перечисляет туда деньги, а они эту работу все делают, потому что мир признал, что так, как сделает христианин верующий, так не сделает никто, так не может любить никто. Короче, весь мир ждет вас. Весь мир вас Спасибо ждет. вам большое. Будьте Спасибо. благословенны. Пускай они перейдут туда на... Я буду за сценой, и мы сможем пообщаться с теми. Помоги им И туда готова в среду лично я проводить семинары у нас на базе социальной службы для всех тех, которые Как вас хотят найти? работать в социальной сфере. Я являюсь лидером детского служения много лет. Вы можете спуститься вниз и найти меня всегда в воскресенье внизу, там, где вы приводите своих детей. И еще одно такое свидетельство, я просто подтвержу то, что сегодня было. Наши гости говорили о том, что один должен нести 20 служений. Пока он говорил, я считала, я насчитала 6, а потом досчитала еще 2. Я на сегодняшний день веду 8 служений. Если бы я вам перечислила, вы бы увидели, что это реальные вещи. Если я такая женщина маленькая, которая пришла к Господу, потому что от меня отказались врачи, у меня была очень большая проблема с почками. От меня отказались врачи, я побежала к Богу. Они говорят, живите, сколько проживете. И я живу 10 лет уже. И я служу Богу и делаю такую работу. И вы, как никто, можете также это делать. И мы приняли с мужем решение. У нас есть земельный участок на очень красивом месте. Это за Украинкой. Там, где горы, Днепр, там, где очень красивые места. И в этом году уже мы через неделю начинаем там строительство для лагеря, для молодежи, чтобы туда могла приезжать молодежь и с ними проводить всевозможные такие Все, уже время. Спасибо. Вот здесь сестра, одна из служителей, которые тоже слышали от Бога, какой их удел. На социальные службы вы уже слышали. Может быть, у вас вообще не социальные службы. Самое главное, любовь – это действие. Надо нести любовь куда-то. А они решили нести любовь, вы знаете куда? Во все ЗАГСа, Украины. И теперь они им отказывались. Они молились и пробивались. И теперь не надо называть структура, но министерство, самая главная структура города, не города, страны, дали им добро на все ЗАГСы Украины. Представьте себе, разводы прекратятся перед свадьбой и перед женитьбой. Это значит, можно будет консультировать людей. И потому что они пошли. Низкий поклон вам всем, которые пошли и решили быть послом Иисуса Христа. В двух словах расскажите. Хорошо. Мне дал просто Бог, сказал слово, чтобы я стала психологом
социологом, но я не имею высшего образования, консультантом. Я просто это согласилась с этим. И он мне сказал: Бог, что ты иди учись в Центр восстановления личности, преобразования общества, на факультет семью, то есть конкретно меня направил. И уже когда я обучалась там, то есть это конкретное знание, как работать с семьями, какие проблемы у них. Когда я уже обучалась в этом центре, конкретно уже поняла, что надо готовить кабинет такой. Тоже я помолилась, я приняла это от Бога, и когда я помолилась, через время Он сказал: минимум 12 кабинетов. Я, конечно, так, да, испугалась, но в чем вся суть? Что когда я сказала: хорошо, Господь, я беру Киев. После этого мы стали собираться с пастырем Людмилой, и стали эти люди, которым есть ведение на такие кабинеты, на работу с людьми, семейными людьми. Из семьи выходит очень много проблем, практически из семьи и из школы выходят проблемы общества. Когда мы буквально пару раз мы промолились и собрались вместе, вот эта сестра, которая Людмила, она будет на следующем служении свидетельствовать, она пошла в это министерство, они запрашивали, я даже этого не делала, понимаете? Получили вот это разрешение при ЗАГСах всей Украины консультировать людей, понимаете, действительно. То есть меня, например, когда я пришла в церковь, волновал такой вопрос. Вот есть служение СВЖ, люди оба приходят и их учат действительно, как жить в семье. Есть служение для новобрачных. А как те люди, которые один из них верующий, а другой еще нет? Как им помочь? Как им рассказать, как себя правильно вести? И вот мы сейчас действительно, я поняла, что мы не только можем помочь этим верующим, мы можем помочь в миру этим людям. Мы будем делать такие объявления, мы будем делать, есть такая же программа, есть ведение, все уже написано. Мы обучим вас, я расскажу, как объяснять людям. То есть им не надо говорить что-то, может быть, о Боге сразу. Им надо выслушать. Телефон мой 488 55. Если вы хотите работать с семьями, с разводами или с теми, которые хотят жениться, то есть с ЗАГСами, то есть потому что другая проблема, самое обидное будет, теперь, когда Бог уже, это такой прорыв, чтобы министерство подписало общественную организацию работать по всем ЗАГСам Украины. Теперь людей надо найти. И все вы, кого Бог уже благословил в семью, вы имеете ответственность перед такими людьми, чтобы наша страна не распалась в кусочки. Чтобы были у нас достаточно служителей во всех ЗАГСах, сначала Киева, а потом Украины. 488 55 82. Меня зовут Надя. Мне лучше всего звонить часов с 10 вечера до 12. То есть днем я не бываю дома. Спасибо вам большое. И я хочу сказать вам, что, братья и сестры, послушайте сюда. Эти братья и сестры, я хочу поощрять вас на годовщину тоже свидетельствовать. Чтобы вы могли, каждому из вас нужна будет школа, чтобы готовить всех ваших работников. И не только для Киева, чтобы мы свидетельствовали на годовщину, чтобы присылали людей со всех городов, чтобы мы готовили служителей для всей страны. Нужно возродить всю нашу страну. Сейчас, допустим, я называю какие-то направления, правда? Но кому-то сейчас Бог ложит на сердце. Видишь, твое направление никто не называет. Твое направление никто не называет. Это твое призвание. Это твое призвание. Услышьте голос Бога. И только начните. Если вы не знаете, как начинать вообще, для того будет еще один брат, который расскажет, который скажет вам, чтобы вы могли к нему прийти, он примет вас, чтобы составить программу, чтобы получить законодательство об этом деле, и чтобы начинать что-то делать. Короче, когда мы начали мужское служение, я понял, что мы должны быть направлены в мир. Я думал сначала иудеям, потом Еленам, а потом пастор говорит, что вы сидите, зачем ждать, пока вот внутри церкви люди будут, давайте в мир. И, слава Богу, мы взялись направление. Сейчас одно из военных училищ ждут нас, и идет как-то из-за того, что делателей не хватает. Просто военное училище просит нас сотрудничества, чтобы мы, как от мужского служения, пришли и научили их, чтобы они были, кроме того, что еще военные политики, специалисты, чтобы они были еще сильны духовно. Взяли направление спортивное, брат ходит, пока что, скажем, особых результатов нет. Есть. По поводу тюрьмы, одно из учреждений, это следственный изолятор. Да, и начальник тюрьмы пошел навстречу и говорит, да, нам это надо. Но, говорит, я не могу по камерам пускать, но давайте мы вам дадим радио. Радио всего тюрьмы. А это около 10 тысяч последственных
И он еще идет навстречу, говорит, я вам позволю, чтобы вы встречались еще. Плюс 800 служащие, ну то есть работники МВД, которые тоже нуждаются в Боге, которые тоже нуждаются в Царстве Божьем. Сейчас уже идет все законно, договор заключается, и мы будем сотрудничать там. И каждый день по 4 часа будут проповедовать через 2 часа радио. утра, да, 2 часа вечера. И еще один брат у нас тоже, мы взяли направление, он бывший из криминальной среды, покаялся. И тоже говорили, есть МВД, нужно пойти туда и принести Царство Божие. Этот брат пошел, конкретно вспомнил всех своих этих вот знакомых, которые когда-то с ними делали в милиции. И начал проповедовать, нести Царство. Теперь у него есть ученики, есть домашняя группа. И во время мужской конференции здесь был майор милиции, который свидетельствовал. Свидетельствовал, как он крестит Духом Святым в кабинете. Когда к нему приходят именно люди из криминала и садятся, он говорит, у вас 2 пути. Иисус Христос и тюрьма. Выбирайте. А люди просто, он начинает проповедовать, люди просто в шоке, куда они попали. Короче, к нему приходит лейтенант, говорит, не может молиться в духе. Говорит, будем Для молиться. этого майора, его поле деятельности, и куда он должен нести любовь Божию, чтобы он не стал козлом, а овцом, это его место работы. Может быть, для кого-то из вас, ваша деятельность и призвание, куда вы должны нести Иисуса, это ваше место работы. Но вы должны слушать у Бога, куда вас Бог ведет. Но что нужно? Нужно сейчас найти нам команду мужчин. Поэтому все мужчины, которые хотят либо в какое-то направление, либо военным проповедовать, либо спортсменам, либо тюремщикам, либо какой-то, как вас найти? Каждая пятница 19:00 здесь, в этом зале. Мы будем ждать. Или можете подойти в 4-й кабинет ко мне. Каждая пятница в 19:00. Мужчины, все в этом зале. В этом зале все мужчины. А также по поводу тюрьмы. Представьте себе, такая дверь открыта. Но нужно нам, мы просим людей, если у вас есть программы, если вы можете помочь нам составить программы. Представьте себе, 8 программ по 30 минут надо делать, радиопрограмм. 8 программ каждые 4 часа. 30 минут каждой программы. И каждый день нам нужно людей, которые могли бы писать программы. Музыкальные, молодежные, свидетельства. Идеи различные. Идеи, всякие идеи. Поэтому если вы можете помочь в этом направлении, тоже подойдите к пастору там в пятницу. Можно сегодня. Или сегодня. Да. Спасибо, пастор. А Сергей, у него работа такая, что он очень помог нам выйти на мир. Многие из нас, мы хотим что-то делать, но все мы не знаем, как работать с государственными органами. И Бог его привел, и он расскажет. Добрый день, дорогая церковь. Я хочу напомнить каждому из здесь сидящих одну вещь, которую вы все знаете. Каждый из нас был учеником в школе, и каждый сдавал экзамен по математике хотя бы один раз. Два первых задания теория, третье задание практика, задача. Поверьте мне, что Бог перед каждым из вас ставит сейчас задачу. Да, теорию мы учим и узнаем ее здесь. Пастор нам дает теорию. Мы как бы в сердце понимаем все это. Но когда мы выходим в мир, когда мы выходим к людям, вот теперь задача. И чем каждый из нас ученик лучше, тем сложнее задачу ставит перед нами Бог. И Он ставит ее конкретно. Не надо теории, не надо говорить о том, что я хочу улучшить, углубить, расширить. Нет, милые мои, пойдите и сделайте совершенно конкретное дело, умоляю вас. И Бог откроет перед вами, открывает уникальные вещи. Это я испытал на себе. Потому что, я вам приведу один пример. Бог дал мне работу, где я могу совмещать свою работу как профессионал, и эта работа связана с тем, что она спасает людей, она спасает наркоманов, она спасает алкоголиков. Это слава Богу. Но я знаю, что еще, если эту работу правильно показать в миру, то откроются совершенно уникальные возможности. Одна из них. Сестра позвонила, сказала: Сергей, есть возможность привлечь радио. Я попросил возможность встретиться с редактором одной достаточно крупной всеукраинской редакции. И моя задача состояла только в том, чтобы привести ее в Стефанию, которая есть у нас ее, в нашу столовую, и показать, что в день кормится 1500 человек, что есть медицинский пункт, что есть масса судеб человеческих, которые просят помощи. И эта сестра... я верю, что она придет в нашу церковь и будет... Неверующая женщина. Она неверующая женщина.
Она сказала, давайте я 2 раза в месяц буду просто делать передачи Центрального радио Украины на всю Украину. На всю Украину о том, что делается здесь, в нашей церкви. То есть, о чем речь? Бог его использует. Допустим, то, что вы слышали, то, что Татьяна, открыли Татьяне сейчас, все вузы, все. Это потому что Бог ему дал такую возможность войти в государственные структуры и показать им то, что они ищут, что это уже делается кем-то из вас. Что когда вы хотите что-то делать, начните что-то делать конкретно, вам могут дать простор. И когда они это узнают, они захватывают за головой и открывают все государственные ресурсы, которые можно спонсировать или проталкивать дальше ваше видение. Потому что если просто мы сами внутри себя варимся, это малоэффективно. А нам надо, чтобы принести в мир и изменить мир. Очень много программ сейчас, в самом деле, приготовил Кесарь, но государство, за которое мы молимся, приготовил массу программ, в которых каждый, поверьте, каждый из здесь сидящих может принять участие, найти свою нишу, свое поле, свою деятельность в этой программе и принести совершенно конкретный результат, потому что мы любим Бога, и во славу Его мы все это делаем, поверьте мне. Поверьте Богу, ведь Он кладет в ваши сердца. Ведь пастор, когда я пришел в церковь, я, один из, скажем так, 2-й или 3-й раз был в церкви здесь, и пастор сказал, я знаю, что кому-то здесь, в зале, Бог кладет на сердце, что Он будет помогать делать прорыв. И я взял это для себя, лично для себя, не для сидящего рядом. Я сказал, да, я принял решение, я вас прошу, примите сегодня решение. Примите его и, выйдя отсюда, не забудьте о нем, настройтесь на конкретный результат, постройте план работы, знайте, что вы делаете завтра, что вы делаете послезавтра, и эта мудрость, которую Бог вам даст, она откроет перед вами двери. Я еще раз свидетельствую о том... Тебе могут обратиться кто может... Вы можете обратиться ко мне по телефону 201 1730. Кто может обратиться? Ко мне может обратиться любой человек, который принял решение взять направление работы с наркоманами, с алкоголиками, с детьми улиц, с бомжами, с кем угодно. И кто хочет, чтобы я помог расписать программу, найти соответствующие... если не с детьми, не с этим самым, если в бизнесе... Бизнес, пожалуйста. Дело в том, что я до... прошлого года возглавлял фонд поддержки предпринимательства Совета министров Автономной Республики Крым. И в этой сфере у меня достаточно много опыта. И я вам хочу привести пример. Вот сидит Михаил, который принял решение, человек, который делает мебель. Он принял решение устраивать бывших наркоманов к себе на работу, давать им работу, обучать их. И он это делает, он просто взял и делает это. И хвала ему, и Бог благословит его, поверьте мне. Поэтому, если у кого-то есть такое побуждение в сердце начать конкретную работу, пожалуйста, если кто-то, может быть, что-то не знает и, может быть, в чем-то нужна... Чем ты можешь помочь? Я могу помочь в том, программой, найти источники финансирования или те организации, которые заинтересованы в такого рода работе, для того, чтобы начинать двигаться дальше по всей Украине. Более того, я вам скажу, что вчера у меня состоялась встреча с руководителем международного проекта по «Дети улиц». И с июня месяца будет следующая программа «Кризисные семьи». И нужны делатели. Я вам обещаю, что для каждого из вас, кто бы ко мне не обратился, найдется удел, найдется земля, где он может реализоваться. Как тебя найти? 201 1730 – это линия доверия от сердца к сердцу. 201 1730. Спросить Сергей Николаевич. Всем понятно? Спасибо. Дайте Богу славу за эти все ребята. Вы мои герои. Всем вы. Вы мои герои. Спасибо вам большое. Разве это не здорово, что Бог делает? Я знаю, что еще есть другие направления в церкви, кто чем занимается, и кто идет и влияет на общество. Но поверьте Богу, Бог ждет каждого из нас таким образом. Давайте станем, будем молиться. Возьмите за руки, если можно. Господи, именем Иисуса. Я благодарю Тебя за сегодняшнее служение любви. Видите, почему нельзя было спешить? Прямо сейчас Господь исцеляет людей. Кого-то Господь исцеляет горло, кого-то Господь исцеляет кровь. И чтобы у вас не было еще, доверьтесь Господу, что Он прикоснется к вам сейчас. Господи, в именем Иисуса, я благословляю всех Твоих детей сегодня. Прикоснись к ним. Эта щитовидка, я повелевал, чтобы она рассосалась и выпала, отпала. По-он, именем Иисуса. Сопровождай нас, чтобы мы несли Твою любовь реальную и практическую в мир. Используй нас, чтобы принести реформацию в это общество.
Тебе слава и хвала, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: